Еще одна синяя скала. Точнее, по карте это синий камень. Что я был там, ниже по течению, там ближе к обозначенному месту по карте синий камень. Туристическая база, что ли, там была. Ну а мне надо, судя по навигатору, еще выше по течению. Тут уже дороги нет. Тропинка идет в гору опять.